They are used for transferring the stuff of the factory within the territory of the factory and also outside within the city line. This plant manufactures these EV buses. Еще раз, какой завод производит эти конкретные Белка BKM. Мы ежегодно вкладываем в модернизацию производства порядка 70 миллионов долларов. We are investing within the production line about $70 million. $70 million. В настоящий момент реализуем инвестиционный проект общим объемом 300 миллионов долларов до 2026 года. Currently, we are implementing the investment project till 2026, over $300 million. $300 million. And what is the annual profit of your Какая прибыль? Чистая прибыль по итогам прошлого года 100 миллионов долларов. Profit for last year was $100 million. И общей выручки в миллиард. Yeah, but the general perception is $1 billion. Но мы говорим про группу компаний. У меня в составе холдинга 7 еще But we're предприятий. talking about the group of companies within the holding. We have 7 more companies, Которые расположены в разных subsidiaries of this that holding. Да. Exactly. These are the Это собранные самосвалы, прошедшие обкатку испытаний, готовые к отгрузке. These are the assembled ones already been tested on the road and ready to be shipped. Самосвалы собираются to which place? А куда они? в России. Да, where? To Russia. Мы контролируем 83% рынка Российской Федерации в части сферы We are controlling about 83% of the Russian Federation market for the quarries. В отдельных классах грузоподъемности это 100%. 130 тонн только мы поставляем. Within particular ranges of tonnage, we are having 100% of control, particularly 130 tons. Only we supply these kind of quarries to Russia. 70% мирового рынка в классе 130 тонн тоже наш. 70% of the world market within the class of 130 tons belongs to us. World market. Хорошо. 130-тонный самосвал – это мировой лидер в части соотношения цена-качество. 130 tons quarry is the world leader within the cost and efficiency rating. 113 quarries. 130, правильно? Exactly. Один ноль. Сейчас мы проезжаем мимо блока цехов номер 2. Now this is the second production line. Здесь производят детали и узлы для карьерных самосвалов грузоподъемностью 130-220. Here the spare parts for 130 tons quarries are being produced. And you have also robots working in this? Роботизированные Да, у нас есть роботизированные рабочие места. В основном роботизации подвергаются операции сварки. Yes, we do have some particular lines being robotics, largely the assembling ones. У нас 40% сварных швов на сегодняшний день формируются роботами. 40% of the schemes connecting the parts are being performed by robotic lines. И у нас стоит задача к 2030 году довести уровень роботизации в сварке до 80%. And we're having a task to make up the robotic lines up to 80% for the 80%. 80%. Также роботизация сейчас применяется при выполнении операций нанесения краски. And also the coloring, also robotic performed. И выполнение операций по очистке металла, дробестройки. And also the operations for cleaning the metal are robotic. Там, где вредные факторы, влияющие на здоровье людей. Specifically where the pollution could affect this stuff. А потом painting also by a robot? Exactly. Да, краска осуществляется частично роботами. Partly by robots. В следующем году мы введем новый комплекс, который
на 90% приведет к роботизации в области нанесения краски. Next year we're planning to input new complex that would make up 90% of painting robotic. This is это 450-240. 450, Ну мы вот этот самосвал. 450. Красиво, да? Это много большой. Большой. Мощность двух двигателей суммарная 5000 лошадиных сил. 5,000 Высота колеса 4,5 метра, 17 метров. 4.5. Надо делать фото на... We need to make Машина для this one is карьера. the watering the plant. Это 130-тонный роботизированный самосвал. This is 130 ton Может работать robotic, автономно. Truck that can be used autonomically. У нас есть техника, которая работает на сжиженном природном газе, не на дизельном. We also have the quarries working on the gas, the natural gas. Самосвал 90 тонн, работающий на This сжиженном. one, the very 1900 ton capacity quarry working on gas, not the gasoline, but gas. Ну и маленький самосвал грузоподъемностью 30 тонн. And the very small quarry of 30 tons Чего capacity начинали? that we started from. आपकी इनके साथ क्या हो रही है coordination? Sir, we have engaged them already, and what we want is to explore the areas where we can cooperate with them and see if we can use their machinery in our mining efforts. You already use the machinery? We haven't as yet, but seeing what we see now, we are eager, of course. Prime Minister, I think we should have sat down to discuss what can be done in terms of having these machines in Pakistan for very productive purposes. I think we don't have time at the moment. The best thing would be that you can send a delegation to Pakistan and they be our guests, and then we'll have a very comprehensive discussion. I'm leading a team here, and we will also give you feedback on this. That's wonderful, but then when your team comes, we can have a briefing from them. But then let them all send a delegation there. Господин премьер, с удовольствием ждем вашу делегацию. With all pleasure, we're waiting for your delegation here from the special one. They're already here. They Они just told уже me. здесь, часть из них уже находится здесь. They're already here. When they come back, we'll have a debriefing session. Они проведут четкое изучение, что узнали. But then we need to discuss at a higher level И потом as to мы what level of cooperation we can have in terms of a JV, whatever. Поэтому потом нам следует поднять уровень обсуждения на более высокий уровень для того, чтобы определиться с перспективными конкретными проектами по конкретным моделям. Господин премьер, я с удовольствием приеду в Пакистан обсудить это на самом высоком As уровне. Prime Minister, with my big pleasure, I would come to Pakistan to discuss myself personally. You're most welcome. Добро пожаловать. We'll send an invitation to the Prime Minister. Вы вас... Вам возглавить делегацию. Absolutely. Мы ждем вас.